Всем привет! Сегодня у меня обучающий ролик по выходам силой. Это видео посвящено тем ребятам, кто ни разу его не делал, но не умеет его делать, а также тем, кто хочет его усовершенствовать, то есть сделать чистые выходы силой. Как делать выход силой? В интернете полно обучающих роликов на эту тему. Я повторюсь, необходимо делать 10-15 подтягиваний чисто до перекладины, касаясь горла перекладины. Во-вторых, вам нужно отжиматься от брусьев. Покажи брусья. Вот там брусья есть. Вон. Раз 15-20 раз отжиматься надо от брусьев. И делать отжимания от пола желательно раз 30-40 повторений. И затем только можно приступать к изучению данного элемента. Элемент является базовым в воркауте. Этот элемент изучают одним из первых, и он довольно зрелищный, если его правильно выполнять. Затем, когда вы начнете выполнять данный элемент, вам нужно делать подводящие упражнения. Первое подводящее упражнение – это высокие подтягивания. Сейчас покажу. Встаете чуть дальше перекладины, так, на полшага где-то, и запрыгиваете. Перекладина не должна быть высокой. Запрыгиваете, вас раскачивают ваши веревки. Вот так вот делаете. Находите вот такую перекладину, тоже невысокую. Подводящих упражнения, самых главных, и еще поможет вам резина делать этот выход. Кто не умеет делать выходы силой, и даже если подтяги не умеет, резина вам поможет в этом. Научиться вначале подтягиваться, а затем вы уже научитесь выходу силой. Итак, одну ногу делаете, запрыгиваете аккуратно. Затем ногу другую просовывать. Вот так и делаете. Раз. Раз. Вначале используете вот такую резину, потом, когда вам стало чуть полегче уже делать, когда кисти ваши окрепли, локти, предплечья, то используйте резину, это меньше натяжение. Вот у меня такая вот резина, 10 килограмм, где-то сейчас она растянутая уже совсем. Когда уже у вас стал получаться выход силой с толстой резиной, то уже можете переходить на более тонкую резину. Ну и также, кто подтягиваться не умеет, тоже может подтягиваться с более легкой резиной.
but I was just catching my wind. That only happens to them. I gotta capture my wind. I practice 31 days a month and I practice again. Was born equipped with sportsmanship, so I just laugh and I grin. Victory is my objective, I don't have to pretend. Spread my wings like an eagle and let them flap in the wind. No guns, no glory, no pain, no gain. These are actions of men. My teammate is a warrior, got my back to the end. My offense is God sent, you gon' have to defend. My crossover is vicious, I got more swagger than him. Hit the bottom of the net or the back of the rim. Your style is a flagrant foul, your score I'ma take it down. All of your trash talking was pointless, say it now. You slacking and goaltending, my actions are bone chilling. Got the home court advantage, I'm back on the road winning. Road winning. I gotta hold down the city. Gotta let you know where I come from. I gotta hold down the city. Gotta let you know. I gotta hold down the city. Gotta let you know where I come from. I gotta hold the city down anyhow. They gon' have to really bow. Totally dominate the game in front of any crowd. I keep it 100 while you only keep it 50,000. I can conquer any style. Victory is in me now. My time is now. Who said it was later? It comes natural. I got a competitive nature. Look at them guys when I'm coming. They be hot and I'm hunting. Luckily, they been ducking me. You see lots of them running. Challenges, I embarrass them. They a dime in a dozen. Full of fire, just like a dragon straight out of the dungeon. I'm just rising above it. You just lied to the public. I serve a purpose. You nervous with butterflies in your stomach. Don't try to intimidate me. You couldn't scare me with lip. I'm spontaneous, smart, dangerous, fancy and quick. My trainer told me to work. He ain't prepared me to quit. I'm the only captain who's sailing the championship.